Кто, как и поскольку чихает, об этом можно говорить долго, но какое облегчение появляется после чихания, знают, наверное, все. Чихание – это способность организма освобождаться от аллергенов и микробов, скопившихся в носу и в верхних дыхательных путях. Процесс чихания сводится к следующему. Сначала появляется щекотание в носу, затем человек делает глубокий вдох и легкие наполняются воздухом. Потом при чихании закрываются глаза, замыкается голосовая щель, сокращаются межреберные мышцы, диафрагма, мышцы гортани и прямые мышцы живота. При этом резко повышается внутригрудное и внутрибрюшное давление. Наконец, голосовая щель размыкается и происходит энергичный выдох с открытием носоглотки. Причиной данного действия могут служить пыль, табачный дым и даже яркий свет. И все-таки наиболее часто чихательные приступы являются симптомами простуды, заболеваний верхних дыхательных путей и аллергия. Чихать в себя нельзя ни в коем случае, потому что при чихании все вредные микробы выходят, точнее вылетают из организма, а при чихании в себя они задерживаются и под давлением попадают в носоглотку, что чревато воспалительными заболеваниями. Самым предсказуемым вредом при сдерживании чиха может привести к разрыву барабанной перепонки, ведь скорость выдыхаемого воздуха при чихании может достигать 160 км в час. В медицинской справке приводятся примеры потери слуха людьми, имеющими привычку зажимать нос при чихании. Другие источники сообщают о разрывах аорты, кровоизлиянии в мозг и даже выкидышах. У кого-то из пациентов вследствие подавления чихания воздух даже прорывался в полость черепа. Самая серьезная опасность при чихании – это инфекция. Эксперты-вирусологи заявляют, чихать надо не в ладони, а в сгиб локтя. А традиционный совет закрывать нос и рот ладонью только провоцирует распространение инфекции, потому что вирусы легко передаются даже через рукопожатие. Так что чихайте там, где вам это приспичило, используя носовой платок. И просто извинитесь перед окружающими, ведь в первую очередь вы должны заботиться и о своем, и о здоровье окружающих. Если вам понравился ролик, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Также вы можете посмотреть предыдущие выпуски «Что такое группа крови» и «Почему насекомые летят на свет».